Вот это благодаря Ухсаю я, во-первых, я действительно открыл себе целый мир. Потом с Ухсаем мы очень много раз встречались. Даже вот так случилось. На войне я был военным корреспондентом на Воронежском фронте. Разве, а? В 41 году? Нет, в 43-м году. На Воронежском фронте был военным корреспондентом фронтовой газеты, и моя обязанность быть на передовой, передавать материал туда, в редакцию. Однажды, возвращаясь из передовой, остановился в одном селе, где помещалась редакция армейской газеты, то есть меньшей газеты, не фронтовой, а армейский. Я пошел искать эту редакцию, и стоит человек на крыльце в военной форме, но очень так, выправки никакой. Смотрю, Ухсай, оказывается, в этой газете работает. Мы обнялись, и я остался у него ночевать. Потом он принес в котелке из солдатской столовой ужин. И еще черную бутылку, это самый виски с самогонкой. Затычка — это кукурузные початки закрытые. Вот я помню даже. Вот мы с ним всю ночь сидели, немножко пили, много читали стихи. Сначала он читал мне на чувашском, переводил немножко по-русски или там по-башкирски, или татарский. Он этот язык знал хорошо. Да. И потом махнул рукой, говорит: у меня нехорошо получается, слушай, говорит. Если до твоего сердца дойдет вообще этот самый мелодия стихотворения, его этот самый незримый дух, слушай, если нет, не слушай.